По начальным признакам острый бронхит похож на обыкновенную простуду, но это впечатление может быть обманчиво. Появившийся сухой кашель со временем становится влажным. Пациент начинает испытывать проблемы с дыханием, затруднение дыхания, появляется одышка. Приступы кашля становятся все более продуктивными и трудно контролируемыми. Возможно повышение температуры тела, иногда до 40 градусов, которое сопровождается ознобом и лихорадкой. Упадок сил, головная боль, ломота в теле также являются непосредственными признаками бронхита. При отсутствии своевременного лечения острый бронхит трансформируется в хроническую форму заболевания, которая протекает волнообразно. Происходит чередование периодов обострения и ремиссии. Обостряется хроническая форма бронхита зачастую в холодное, сырое время года. При отсутствии своевременно начатой терапии инфекция из бронхов опускается в альвеолы. Помимо бактериальной и вирусной природы возникновения заболевания, причиной бронхита может стать курение, проживание в экологически неблагоприятной местности, работа с промышленными химикатами, иммунодефициты, аллергические реакции, гастроэзофагально-рефлюксная болезнь, частые переохлаждения. При возникновении первых симптомов мы рекомендуем вам обратиться к специалистам нашей клиники для проведения необходимого обследования и назначения грамотного лечения.